Привет, это Техбытсервис. Сейчас расскажу про этот холодильник с ледогенератором. Холодильник подключается к воде, можно пить холодную воду. Также он делает лед, крупные квадратики и колотый. На видео сейчас мы делаем колотый. Холодильник очень вместительный, общий объем 546 литров, в холодильной камере 340 литров и морозилка на 206 литров. Высота его 178 сантиметров и ширина 90 сантиметров. Отличное качество сборки, сделан в Италии. Единственное, не хватает одного ящика в холодильной камере, но это не проблема. На лицевой стороне есть вмятины, их видно, но не все. Стоимость холодильника 26 тысяч рублей, мы в Санкт-Петербурге. Наш адрес и контакты в описании.